Відсовки, він стоїть. Ну, ситуація така була, що він заблокував No5, який там до Ще що було. <пробітник> вони визвотились, що этот вот, що не проходять вибори, але я з ним переговорила, сказала вибори, хай проходять, тому що не можна переживати процес виборчий процес на дівниці, якщо він розпочався. Потім кажуть, я вас услушала, я зрозумів, але все, він став і вибори продовжуються. Але комісія виразила йому недовіру. мы такая ситуация. Но самое страшнейшее, что Киев знает, интернет кишит этим всем, все это знают, подняли очень большой шум, Киев начал нам звонить. я говорю, откуда вы знаете, он говорит, потому что все в интернете, да, там очень много прессы, очень много, все это снимается, все это фиксируется, и оказывается он наблюдатель зарегистрировать Когда мне на меня начали там ситуация такая, когда на меня начали там все со всех сторон, мне пришлось потому что ситуация, я так мной документов нету, я не помню чтобы не то что не помню я ну не помню чтобы чтобы он был наблюдателем ситуации. Они мне все как вы нарушили закон, это вся пресса вокруг меня телевидение все снимает Здесь Если... знаете, там... не, я так скажу, мое это решение. Если я что-то там сказала, вы не были там, я не знаю, что сказали. Ну, я выдержала паузу, я промолчала, я вручила ему этот вот, я не могла понять, откуда это идет и почему он спостерегать, я, я не могла понять. Потом тихо идет. А так а потом, надо... да что ж, он спостерегать, что? Зато Киевский, ему выписывала Посвящение Затоке в комиссии. Весь откуда мы знали, понимаете? Ну, конечно, обвинили там нашу комиссию во всех. Не нашу, а меня, что я закон не знаю, что я порушаю. Ну, вчерашняя история продолжалась. Угу. Ну, я тебе... Извините, действующие лица были те же? Те же действующие. Нет, ну там был этого не было. Ну... Я помню, а не не это Нет, этого. не было. Нет, варь нет, варь. Этого. А а а, ну, там кандидаты. Бы... Можно вашу защиту? Я скажу, это мой кандидат был. Мы прежде чем его подать сюда к вам, я, ну, я хотел, пытался подать, ну, чтобы его сняли с там. Вот. Но там он разделик не приняли документы. Есть у меня есть зафиксированный акт, что... Они Нет, приняли. ну ситуация в том, что она, мне позвонила, да, Может, но нам не... предложили два варианта. Вы сегодня ходили после нашего с вами разговора, чтобы он Возь. не выснялись с регистрации? Вы сегодня заходили? Да. да. А сегодня куда там заходить? Там же вы видели да. с утра, что происходит. Ну я при твоем звонку, в общем, сказали, чтобы вы не приносили свои деньги. Я принесу. У меня есть люди, Ну, я позвонила Татьяне. Вона мені сказала, є два варіанти. Либо ми скасовуємо наше призначення його голову, або ви скасовували. Саме легше це, щоб вони скасували живемо. Ну, вона сказала, Татьяна Федоровна, я не даю гарантію, что я могу скасувати і так далі. Но вона сказала, що вона може ну, снимають. Дети, Дети сегодня уже с утра были.